Смонтировали дверь, монтируем плинтуса, покрасили ограждение. Сегодня смонтируем розетки, почти все. Установили добор дверной, то есть облагородили дверной проем. И вот эту стеночку покрасим сегодня тоже. Вот так-то у нас выглядит. Ограждение будет смонтировано сегодня. В туалете повешали унитаз. Занимаемся установкой экрана на ванну. Розеточку поставили. Здесь тоже розеточку. Вытяжку смонтировали. Зеркало привез. Смонтируем. Ну, либо сегодня, либо на выходных уже. Ну и сюда купим уголок, облагородим, чтобы это симпатично выглядело. Вот как-то так.